преступники, рецидивисты, карманники, воры, грабители, убийцы с полным отсутствием авторитета взрослых. Поэтому не ждите от них ни страха, ни уважения к вам. Да, да, Что-то случилось у вас? Смотрите, вы выезжали на проспект Шевченко, повернули налево, перетнули, по 12 на да. линии. Горизонтальная разметка. я? Чем самым порушил и правильно, че... че я пересек. Говорить неправду. Фуфу толкать. Вы уверены в этом? Вы выезжали, пересекли? Нет. Нет? Нет, конечно. Хорошо. Вы ничего не перепутали? Ехали, только что они включили левый поворот. Не может такого быть. Трени. Можем на видео посмотреть. Ну несите, вы... посмотрим. <звук> Инспектора, что там долго? грузит, один подойдите пообщаемся. Что... Ну, видео еще надо будет водинку показать. Ну, где тебя там... Потому что по водинку я Я, а, вы остановили почему? Я просто не понял. Еще раз, почему вы остановили меня? Почему на основу первое, что вы проехали через двойную сетильную линию 1-3. Выезжая на проспект Шевченко, повернули налево. Там было... У нас, как бы, да, видео там далеко были, что оно там не видно. Ну, второе нарушение. Важно ваше удостоверение? Да. Когда... Пожалуйста. Дра... Драма... Драморецкий, Драморецкий Дима... Дмитрий Олегович. Номер удостоверения 011 419. Номер жетона, пожалуйста. Скажите, пожалуйста. Не видно ничего Не видно. Скажите, пожалуйста. 017 32 56. 017 32 56, правильно? Да. Спасибо большое. Да, Добрый день. Бежит. Надо. Бежит. Что будет? Поворот? Ну, да, покажи. Что, говорят, человек... За один, там не видно, там далеко было. У меня показывать, да, Просто не вижу. А, дальше. Ну там дальше. А вы уверены, что мой автомобиль? А? Вы уверены, что О, смотрите. Ав... смотрите, мы прям за вами ехали и вплоть до того, до и... момента остановки. Что будем делать? А, предъявите водительское удостоверение для... Для... для регистрации транспортного средства. Не понял. Ну, очень интересно. С какой целью? проверки. Ну, переверки там, нет такого, вы же знаете. И имеете ли вы право управления? Конечно, там, имею. Давайте будем выносить постановление, наверное, да? Давайте с одним с кем-то, можно? С одним, можно? человек остановил меня, он будет розыгрыш справа проводить, можно без вас? Пожалуйста. Капитан, да? Капитан, да. да. Перед дрожжи там справа... Вы без жилетки стоите, я боюсь, что вас могут бить машины. Меня прикрывает служебный автомобиль, по виду он стоит как. Я вижу. Ну вы в жилетке должны быть тоже, я знаю мы проводим подготовку для розыска справа, правильно? Конечно. Там должны... Даже... документы вас по базе, вы находитесь в розыске. Черт. А вы в процессе находитесь потом проверите, в... я все да, предоставлю. данные автомобили в розыске, правильно? Нет, нет. Ну, раз, в розыске. Есть белые Шкоды в розыске? Принесите, это... это самое будем смотреть. Если есть, пожалуйста, я предъявлю. А у нас Шкода по, по розыску идет? Пару-тройку там Шкода идет. Точно по любому Вы остановились с целью, что я, нарушил? Я, у вас спросил документы. Не-не-не-не-не-не-не. Вы хотите вынести постановление? Для вынесения постановления вы начинаете заполнять, и а все предоставляют без проблем. А я могу заполнять, не видя ваши документы. Ну, так вы же еще не начинаете. Заполняйте шапку, время ставьте. Роздед справа, все как положено. справа провожу. Я выношу решение, правильно? Ну, наверное, да. А заполнять документы я хоть могу тут, хоть могу сесть в машину. Ну, это, это, вот. не это, это вы так думаете, что вы так можете? Нет, Если вы хотите, так пожалуйста, делайте. это выносится как бы угу. справа. Когда я выношу решение, по угу. данному факту я еще не выношу решение. А mm -hmm. заполнять документы как, как бы. Ну, доброт, док отправку. документы определяются могу... в случае нарушения, правильно? Нарушения якобы да, есть. Вам правильно? Вам показали нарушение поведения? Ну, якобы да. Якобы да. Я попросил ваши документы предоставить Я не, вам но не отказываю. Вы Начинайте выносить постановление, я вам все предъявляю Как я могу выносить постановление? Ну, вы не начинаете не заполнять время, вы знаете. Ну зачем вы сейчас делаете так, что как будто вы не знаете? Вы же капитан, вы все в курсе. Вы, Хотя будете, выносить желаю, постановление будете? Вы будете предъявлять? Конечно, документы? буду. Конечно. Так предъявите мне документы для ознакомления. Я с вами. Ну нет такого для ознакомления. Вы знаете, приказывают, что для ознакомления да, да, нет. Да, вы могут сотрудника полиции, пункт 2.4. Это... это Вводите за вариант предъявить документы. Где указан пункт 2.1, правильно? Да, это право дорожного движения, правильно? Да. Правильно. Ну, это и закон например, Но движения, это подзаконный а. акт. А закон о полиции, если есть достаточно оснований, считать, что я совершил правонарушение, правильно? Вы выполните закон окры дорожной руки. Статья 14. О чем у нас это водить повышенные выполнить правила дорожного движения. Конечно. Под законный акт такой говорите. Конечно. Под законным вот указано. Суть правопорушения я вам показал. Да, показал? да, да. Конечно. Я же не спорю, конечно, да. Если есть, пожалуйста, выносите постановление. Я ж не спорю, выносите. Хорошо, я все вы... предъявлю, предъявлю так конечно. Так вы предъявите документ, как я буду выносить. Какие документы вам нужны, хорошо? Водительская ваша. Для, для водительская. удостоверения, для удостоверения самой личности, для начала оформления документов достаточно любые документы, которые могут подтвердить мою личность. Правильно? Единственное, права, вам не сейчас вас, не обязательно. У Любой документ. Называют, вы управляете данным нет. Вам надо для постановления. Конечно, имею. Что, если у вас нет, а вы можете по послушать. базе пробить, кто я и, и что я. Вы можете вот. по армору пробить сюда. В розыске автомобиль. Не в розыске Вот вин-код, пожалуйста. Документы я определяются в случае вынесения постановления. Вы постановление будете выносить, я просто вопрос задаю. Говорю, ну, вы да вы или не нет, скажите. будете выносить. Или вы хотите просто предупредить меня? Что вы хотите делать? Я хочу проверить на явность Ну Вы вас не имеете права просто так проверить, понимаете? Вы мы же капитан. Вам, мы вам суть правопорушения показали. А я же не против. Если есть нарушения, надо наказывать. А как же? Хорошо, предоставьте ваши документы. Конечно, несите постановление, будем составлять... Спасибо. Ну нельзя же просто так показывать документы, но ну, нет такого. Это правило 2.4. Это э, правило, это самое правило. Правило это подзаконный акт. Вы руководствуете э, законом о полиции. Закон о полиции вам запрещает проверять просто так документы, правильно? Нет такого проверка документов. Есть вы, причина остановки за статья 35. Вы, спросили, вы сейчас разводите, как бы говоря, не знаю, что тут. Вы спросили нарушение, вам показали. Ну, поноси, вы, постановление вы, будете выносить? Вы спросили, вы чтобы я вам с вас ознакомил своим с удостоверением. Я ознакомил вас. Ну, вы обязаны. Ознакомил. А вы обязаны На вымогу. Да. На вымогу. Правильно? Да. Ну, 18.3, 18, да, да, пункт, да. Обязаны, да. Согласен. Теперь я вас согласен законом по дорожный рост, статья 14. Дорожный, дорожный рух, есть закон, закон про дорожный рух? Закон Украины про, про дорожный рух. Закон, я не знаю такого сейчас. Правила дорожного движения я знаю. 2.4, знаю. 2. Это по закону. Вы руководствуете законом о полиции. Вы постановление будем выносить? Вы, кстати, да или нет? Вы ознакомите меня с вашими друзьями. Конечно, конечно. Вот вы на закону вам противника полиции, конечно. А потом уже на почтному справа, правильно? Нет, я вам предъявлю вы начинаете выносить постановление, я вам все предъявлю Нет без проблем. Так. Вы сразу проверите, ну, по базе. Конечно, ну что мы вот сидим? И... Есть ну, нарушитель, вы... надо наказывать, конечно. Смотрите, тут вам про нарушение показали, что ну, вы... Ну, якобы да, якобы с да. левого ряда. Но в данное постановление да, да. вы, вы маете право оскаривать в течение 10 дней. Вы с левого ряда перестроились, право не подключили. Ну, возможно, я просто не знаю. Может быть, это... Ну, будет. видео у нас есть. Ну, если у вы считаете этого достаточно, конечно. Будет время на совершили перестроение, нет, не показали звуковой покачек, не включили правый световой покачек. Да. Тем самым нарушили пункт правил 92 б угу. правил дорожного движения. Это часть 2, статьи 122 у, Вол... у Кодекс административного правопорушения. Да, да. Сумма штрафа 429. Перед розыгрышем справа, я хочу зачитать ваши права, Солен 63 Конституции Украины. Вы имеете право не давать показания в отношении вашего, ваших родственников, круг которых установлен закон. Согласно статье 268 Кодекса Украины про административные правопорушения, вы имеете право на комнату материала давать такое питание по ян. Также вы имеете право оскаржить данную право в течение 10 дней. Так что, если вам не заразумело украинскому, можете... Что понятно, все нормально. ...послугам адвоката, перекладачата адвоката. Угу. Сейчас, минуты. Конечно, постановку. конечно. Да, да, я жду, все нормально.